на батуты. Сегодня мы идем в батутный парк и будем там прыгать, как кенгуру. Да? Пойдем. Вот. Лизе надели такие специальные носочки, которые нужны вот на этих батутах, да? Они потому что не скользят. Вот такие носочки, вот с такими стрелочками, да? Все, Лиза переоделась. Сейчас мы положим в шкафчик. В шкафчик мы положим нашу одежду и пойдем. Куда мы пойдем сейчас? Прыгать? На батут. Так, вот здесь нам надели такой зеленый браслетик. Теперь в детскую зону. О, здесь всякие интересные штуки. О, тут смотри, тут большие пазлы можно собирать, да? А вон смотри, Лиза, посмотри, вон там батут с такими мягкими шариками. Пойдем туда, нырнем. О, вот это да! Эти кубики какие мягкие! О, здесь какой-то лабиринт прямо. Ты должен так браться и держись. Вот. Дальше проходим. Сейчас посмотрим, кто сильнее. О, ты встаешь на эти штуки? Здорово! Слушай, тебе не страшно? Ты что, на них можешь покачаться даже? Вот это да! Опа! На эти кубики, наверное, здорово падать, да? Мягко так. Посмотри сюда. Вот теперь Лиза идет по такому шатающемуся мосту, да? Ой! Но ничего, если даже упадешь, то падать не страшно, потому что мягко, да? Вот это мост чудесный такой, да? Там еще вот такой веревочный какой-то мост. Что, страшно? Так пищишь, страшно тебе? Ну и весело, да? О, высоко, еще выше. Еще. Ой, вдвоем же нельзя. Вдвоем на каждом батуте нельзя прыгать, потому что можно удариться. Ну давай. Высоко, как кенгуренок.
А тут можно тут же поиграть, да? Смотри, это пазлы, кажется, с головой чьей? Это чья голова? Микки, точно, это Микки Мауса голова. Очень похоже. Что получилось? Микки Маус? Да. Здорово. У тебя будет сейчас прям коллекция Микки Маусов. Да. Тут тебе и белые Микки Маусы, и коричневые Микки Маусы. Прям как шоколадки, да? Да, прям как мои штаны. Вот, теперь ты их обратно укладываешь, да? Здорово. Ну, это, конечно, пазлы легкие. Так, теперь Лиза будет покорять скалу. Да? Не так-то просто это сделать. Давай, высоко! Ой, здорово! Ты как кенгуру, да? Или как зайчик? Все, никак не можешь выкарабкаться, да? Лиза забирается опять на шаткий мост и начинает его покорять. Сильно не играем. Назад. Готовы? Да. Побежали за мячиками. Кидайте сюда, кидайте сюда. Кидай, кидай моих мальчиков, кидай. Давай, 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 сильно кидай. Видите, его мяч, чтобы не мячик. Пойдем, пойдем, тише, тише. Чуть-чуть не произошло столкновение.